1 сентября – это не просто начало учебного года. В этот день для тысяч первоклассников прозвучат первые звонки. В их жизни наступит новый этап, полный интересных встреч и удивительных открытий. Для старшеклассников и выпускников начнется год, который станет для них определяющим в выборе будущей их профессии и дальнейшего жизненного пути. Традиционно первый день сентября в нашей школе прошла торжественная линейка. С Днем Знаний поздравила присутствующих главный специалист по учебной деятельности отдела образования Нина Витальевна Агаркова, а также директор нашей школы Ольга Николаевна Зырянова. Накануне Нового учебного года она поздравила всех присутствующих, пожелала доброго здоровья, творческих удач и прекрасного настроения. Также праздничная линейка не обошлась без сказочных персонажей. И этим персонажем оказалась Баба Ига, которая поздравила всех ребят с новым учебным годом. Кто кричите, в тот же час, да. Ой, про вас и речи нет, говорите нет в ответ. Готовы? Да. Мы сегодня рано встали? Да. И славны сейчас. Почетным правом подать первый звонок было предоставлено ученику 9 класса Дмитрию Вахитову и первокласснице Ангелине. Сегодня очень волнительный и трогательный день не только для меня, но и всей моей семьи. Мне посчастливилось подать почетный первый звонок с моей младшей сестренкой. Но мне немного грустно, что этот первый звонок для меня и моих одноклассников последний. А для моей сестренки это только начало. 1 сентября да, останется в ее памяти теплым воспоминанием. Тревожно и волнительно, когда идешь в первый раз в первый класс. И поэтому я бы хотела спросить у родителей первоклассников, как они собирались в школу. Сегодня, 1 сентября 2016 года, для нас очень важный и волнительный день. Мы провожаем в первый класс нашу дочь Полину Точилкину. Для нашего ребенка и для нас начинается новая жизнь с новыми заботами, с новыми интересами. Я надеюсь, она найдет новых друзей, подружится с учителями и будет учиться с желанием. После линейки все разошлись по классам. На классных часах ребята встретились с интересными людьми, познакомились с различными профессиями. Дизайнер, художник, кондитер, эколог, доктор, химик, строитель и журналист. Ребята попробовали себя в роли моделей, придумывали эскиз одежды, узнали свойства цемента, сделали постройку, украшали пирожные. Ставили опыты и даже под руководством наставника написали статьи, посвященные Дню Знаний. Лид. Начало статьи, которую написала Арина. Праздник 1 сентября отмечается ежегодно. Его ждут все дети мира, его ждет вся страна. Многие дети переступают в школьный порог впервые, и для всех них это очень большой праздник. Молодец, давай мне свой текст. Возможно, мы его используем для статьи. После насыщенного яркими событиями дня по традиции старшеклассники перевели первоклассников через дорогу. Своим примером еще раз показали, как должен вести себя пешеход. 1 сентября ⁇ праздник света, молодости и новизны. Много новых открытий ожидает ребят в этом учебном году. От имени всех учеников разрешите еще раз поздравить с Днем знаний, пожелать ребятам отличных отметок, интересных уроков и мероприятий, а педагогам оптимизма и талантливых детей, родителям терпения. Пусть новый учебный год будет успешным в освоении бесконечных богатств страны знаний.